В эфире программа Я и мои друзья. Мы находимся на самой замечательной выставке. Называется Чудеса природы. <су> -у, -у>, у вас тут два вида попугаев. Какая порода у этого? На выставке вообще-то больше 10 видов попугаев. Просто вот эти два самые крупные, поэтому они в центре зала находятся, у каждого своя клетка. Самый крупный попугай на планете – это попугай ара зеленокрылый, вот этот красного цвета с зелеными крылышками, они метровой величины достигают. Этот чуть поменьше, но, как на мой взгляд, так не менее красочный, яркий, сине-желтый ара. Ары обитают в Южной Америке. Спасибо. А чем они питаются? Они питаются какими-то кормами или просом? Кормами они питаются у меня на выставке, а в природе они питаются все, что найдут. Орехи, фрукты, зеленые веточки, молодые побеги, семена. А какие у них имена? У крупных попугаев у всех есть имена собственные. Вот этого самого крупного мы назвали в честь Арнольда Шварценеггера. Его зовут Арнольд. А Это самочка сине-желтая. Арчи ее зовут. В честь Арчивальда. А кто из них говорящий попугай? Э, вот из этих двоих я бы не назвал говорящим ни одного. Они только громко орут и курлы кое-что. Но у меня на выставке есть говорящие попугаи. Один из них даже говорит на испанском языке. Скажите, а это не этот попугай, который говорит на испанском? Совершенно верно. Вот он что-то сейчас пытается сказать. Он попал ко мне э, из Венесуэлы. Привет, говорит. И, видишь, ж... даже не дает мне слова сказать. И жил, видимо, у кого-то на подворье, где мяухали кошки, мычали коровы, лаяли собаки. Он все эти звуки повторяет. Куда петухом? Э, мяукает, галкает. А сам себя, сам себя он называет тропатита. Это самочка тропатита. А еще любит говорить попита, попита. По-испански значит папочка. Видимо, так он хозяин называл попита. Скажите, а он из ну, он испанский попугай, или у него другая ну, родина? Я же говорю, Венесуэла. Венесуэла это испаноговорящая страна, которая находится в Южной Америке. Там говорят по-испански. Вот, видимо, его и научили испанскому языку. А, ну, у них только зелено-красная с желтым окраской, или у них есть еще? Вообще, насколько мне помнится, 29 видов амазонских попугаев обитают в Центральной и Южной Америке. Это один из их представителей. Он называется краснолобый амазон. А вообще их очень много, и они все по-разному окрашены. Но преобладающий цвет в окраске у них зеленый. Амазонские попугаи преобладающий цвет зеленый. Скажите, пожалуйста, а они питаются э, то, тоже кормами или они питаются чем-то другим? Корм – это все то, что употребляют в пищу, поэтому тут не совсем правильно ты говоришь. Все, что они едят, это есть корм. У меня на выставке они едят специальный корм, семечки, овес, угощаем их фруктами, орехами. А в природе они все, что найдут съедобное, то есть съедают. Пожалуйста, я слышал, то что есть такая порода жако. Это эта порода? Попугаи жако или серые попугаи африканские считаются одними из самых лучших имитаторов человеческой речи. То есть они могут подражать человеку. В некоторых книжках я даже читал, что отдельные экземпляры до 800 слов запоминают и говорят целыми предложениями. Я сам несколько таких птичек видел одаренных. Просто у них хорошие способности. И голосовой аппарат устроен так, что они могут э, подражать человеческой речи. Вот эта вот парочка серых жако из Африки, как раз представители этих замечательных попугаев. А не говорящие. И именно эти много не говорят, да, там буквально по одному по одному слову. Сколько они слов знают? Сколько слов знают? Ну, именно эти немножко знают. А вот э, некоторые представители. Эти, это, этого вида до 800 слов могут выучить. А что это за замечательный зеленый попугай? Ну ладно, разволновалась. Это э, самец благородного попугая, двухцветного. Э, почему их так называли? Самец и самка друг от друга очень сильно отличаются. Самка красного цвета, а самец зеленый. У самки клюв черный, у самца клюв вот такой вот э, оранжевый костяной. И голоса у них совершенно разные. Долгие годы даже ученые считали, было такое ошибочное мнение, что это два разных вида. Когда поближе познакомились с их образом жизни, а живут они в труднодоступных лесах, в горах Новой Гвинеи. Вот, когда поближе изучили их, то поняли, что это один и тот же вид. Просто половой диморфизм очень красочно и сильно выражен у них. В этих лесах у них ну, есть какие-то... Скажем так, ну, хищники, их враги. На острове Новой Гвинея нету крупных таких хищных птиц, которые были бы их врагами. Поэтому врагов у них практически нет. Ну, разве что какие-то мангусты, которые по деревьям лазят. Очень интересна биология их. Они гнездятся в дуплах, эти попугаи. Красная, красная самочка и зеленый самец. Откладывает самочка два яйца. Из этих двух яиц всегда вылупляется тоже самец и самочка. Один зелененький, один красненький. Когда прихожу утром на выставку, бывает пробегу мимо, там, о чем-то своем задумаюсь, она вслед орет, скажи привет, скажи привет, скажи привет, чита, кеша, не успокоится, пока себя не поздоровает. Хорошая кеша, да? Этот попугай 20 лет. А когда я его брал, ему было по лет 7 или 8, то есть ну, долгожитель. Чем крупнее животное, тем дольше продолжительность жизни. Это попугай не крупный, мелкий. И вот этот возраст, ну она уже, конечно, пенсионерка. Пенсионерка, долгожитель. Чика. Сенегальский попугай. Э, водится в Западной Африке, там, где находится государство Сенегал. Отсюда и название Сенегальский попугай. Видимо, впервые их оттуда привозили, и поэтому так и назвали: Сенегальский попугай. Скажите, пожалуйста, породы этого попугая и говорящие? Кокаду. У Кокаду характерная внешность. Они, как правило, Белого цвета, у многих есть хохолки, но ну, не у всех. Именно у этого хохолок желтого цвета, поэтому он называется желтохохлый какаду. Птичка из Австралии, очень ласковая. Любит, чтобы ему погладили его хохолок, гребешок. И он знает несколько слов. Он отчетливо говорит Наташа, хозяйка его, у которой он раньше жил, ее звали Наташа. И он постоянно говорил это слово. А еще с ним вместе жил кот, которого звали Баксик. Так он постоянно вот говорит такие слова. Баксик хороший, а Изя красивый, Наташу вспоминает. Если подходит женщина и блондинка, он всегда говорит Наташа. Если еще получается так, что действительно совпадает, что женщина Наташа, она просто в шоке. Говорит, откуда он знает мое имя? чего ж ты красивая? Вот так вот, вот так, да. Еще, ой, крылышками помахала. Красавица. Красавица птичка. Попугаи, обезьяны – существа с высоким интеллектом. Поэтому на выставке людям очень нравятся попугаи, очень нравятся приматы. С ними можно пообщаться. Возможен какой-то диалог, контакт. Была программа ⁇ Я и мои друзья ⁇ Пока!